We're here to let you know, no matter where you go, the language of love is spoken all around the world. Open up your eyes, let God change your mind as everybody unites all around the world. Come on, dance with me, yeah. Hands with me, erase the colors of hate all around the world. Snake at you, just let the word hit you, and take the sword with you all around the world. You hold hands in prayer, put a smile on your face, 'cause you never know, you could be gone today. You could be gone today. Let's go ahead, swing this all around the world. Here's your chance, so won't everyone stand down. Let's unite around the world. I mean, let's all like each other. Come on, everyone, all around the world. We're here to make you see how it's supposed to be. With all the love inside, we don't know how to share it now. Open up your heart, make a brand new start. Join the beat and sound down all around Yo, the world. we the soldiers, thought I told you. Yo, do your thistle, don't wait for no one to show ya. Get up and dance, this is your chance, do your thing, yo. Watch out for the one birthdays, 'cause it might give you El Nino. Put a smile on your face, get your word and read. Tomorrow's never guaranteed, you could be gone today. Добрый день! Меня зовут Валентина, я являюсь франчайзи крупной туристической сети «Море туров». Это большая сеть, у нас более 80 офисов и в Украине, Молдове, России. А наш офис находится в городе Кривом Роге, улица Мелешкина, 59, офис 209. А это моя успешная команда. Помимо туристического направления мы специализируемся: обучение за рубежом, трудоустройство за границей и недвижимость. Девчонки пришли без опыта работы, без знаний в туризме. Прошли двухмесячные бесплатные курсы от Море туров. Некоторые из них еще обучаются на этих курсах, но проявили себя с очень хорошей стороны, и теперь они в нашей команде. Меня зовут Лена. Наши менеджеры каждый год ездят в рекламные туры, и поэтому мы лучше всех знаем отельную базу. Все хлопоты по организации мы берем на себя. Вам остается только отдохнуть. Путешествуйте вместе с Море туров. Меня зовут Кристина. На сегодняшний день обучение за границей является важной частью успешной жизни каждого из нас. Сети Море туров помогает каждому студенту, выпускнику, ученику обучаться за границей. Обучение за границей дает множество перспектив и возможностей, так как после окончания высшего учебного заведения возможно трудоустройство в этой же стране. Спасибо. Меня зовут Диана. Я сегодня приобрела тур от Море туров. Хотела, конечно, на Мальдивы, но пока начнем с Болгарии. Меня зовут Ирина. Если ты мечтал работать в туризме, но у тебя нет ни образования, ни опыта в этой сфере, обращайся к нам. Мы сделаем из тебя профессионала. Солнце, воздух и вода. С Море туров навсегда!